вышли с детьми немножко прогуляться, сидели, делали уроки, нам надоело, мы замерзли, мы хотели погулять, пошли погулять. Тима, тебе сейчас меньше задают, да? Да, вообще очень мало. Тим, да. Потому что все дети, видимо, не справляются с уроками, да? А тебе много задают, да? Ну, сегодня я за два дня сделала, потому что сегодня я вчера не делала. Сегодня мы вчера халявничали. Сегодня сделали за два дня, что делали? Математику, да, два раза решали? Про холодную войну смотрели, да? Про social studies. Про сайенс надо еще про волны посмотреть нам. Еще. И читали книжки. Про что книжка была, помнишь? Ну, про Габон, как он поехал горилл спасать в Габоне, забыл? Мам, не надо, сыграй. Все, поехали. Не из-за что было. Мам. Развлекуха для Макса. Отмечаешь. На горку же все равно. Смотрите, как все зеленеет. Вот если вы посмотрите такое, видео там месяц назад, этих же мест, я показывала эти улицы. Здесь было все такое чуть-чуть серенькое. И было много солнца, потому что деревья не распустились еще. А сейчас все это зеленеет, зеленеет. И с каждым днем все больше зелени будет. И так красиво становится вокруг. Эти цветы цветут. И птички поют. И прям летом пахнет. О, как здесь пахнет. Здесь такие деревья растут, что и небо такое голубое. Ой, это не в пробухе вообще. Очень красиво. Если честно, даже не знаю, что вам снимать, друзья. Сидим дома, никуда не ходим. Единственное, что вот сегодня занято, например, видите, здесь все такое зеленое. Вот это все было покрыто такой зеленью. Здесь все было таким покрыто зеленью, и все было перила, все я помыла. Смотрите сразу хорошо. А я думала, что красить придется. Нет, моется оно. Ну, нет, оно все отмылось. Красивенький цвет. Кое-где, конечно, можно и будет и дошоркать и покрасить. Но мне кажется, в этом году довольно-таки хорошо оно выглядит и может простоять еще. Какое-то время. Вот здесь тоже еще не отмыто. Вот видите, прям такая зелень везде была. И вот эти вот, вот видите, вот это все, вот эти все колонны, они были тоже такого цвета зеленого. Сейчас отмывается потихонечку. И все нормально. Сразу красивенько, да, Макс? Идем гулять?